Наш эфир продолжает брифинг. Речь пойдет о заключении контрактов с Министерством обороны Российской Федерации. Пункт отбора на военную службу по контракту города Якутск ведет свою работу по отбору граждан на военную службу по контракту в рядах вооруженных сил Российской Федерации. Ежедневно по вопросу поступления на военную службу по контракту пункт отбора посещает большое количество граждан. По словам кандидатов, ими движет патриотизм и желание защитить Родину, будущее своих детей и близких. Ежемесячное денежное довольствие в зоне проведения специальной военной операции может достигать до 400 тысяч рублей. После заключения контракта с Министерством обороны Российской Федерации выплачивается единовременная денежная выплата от 1 миллиона 400 тысяч рублей, из которых 400 тысяч от Министерства обороны Российской Федерации, 900 тысяч от Республики Саха-Якутия, 100 тысяч рублей от городского округа город Якутск. Всем необходимым для выполнения боевых задач в зоне СВО военнослужащим обеспечит Министерство обороны. Кандидаты могут прийти на консультацию лично в пункт отбора на военную службу по контракту по адресу город Якутск, улица Чапалова, 23, в любое удобное для них время. Также проконсультироваться можно по телефону 8 41 12 32 10 40 или 8 924 166 13 93 круглосуточно. Больше информации на сайте службы по контракту 14.рф. Теперь переходим к новостям. В студии Сергей Михедов. Здравствуйте. Вот основные темы. Сразу два знаменательных события в Жиганском районе. Почетными гостями мероприятия стала делегация под руководством главы Якутии Айсена Николаева. Расскажем подробности. В Аймяконском районе одно из востребованных направлений соцконтракта – введение личного подсобного хозяйства. Как живется коневодом. А в Горном Улусе ученик 8 класса Герман Бережнов создал умную ферму BirdSmart для разведения перепелок. Как родилась такая идея? Восстановлено движение крупногабаритного транспорта на автодороге федерального значения Лена. По информации пресс-службы управления дорог Лена, в связи с улучшением дорожной обстановки открыт проезд для большегрузов. Напомним, ограничения из-за непогоды действовали в течение нескольких дней, что привело к скоплению фур на протяжении 9 километров трасс. Сразу два знаменательных события в Жиганском районе. Там открыли районный культурный центр и многофункциональный спортзал имени первого олимпийского чемпиона из якутян, уроженца района Романа Дмитриева. Почетными гостями мероприятия стала делегация под руководством главы Якутии Айсена Николаева. В селе Жиганск этот год был объявлен годом 75-летия Романа Дмитриева. В открытом спорткомплексе размещены универсальные спортивные тренажерные залы, борцовский ковер, массажный кабинет, тренерская, раздевалки. Двухэтажное здание этнокультурного центра площадью 1200 квадратных метров в национальном стиле имеет концертный зал на 230 человек, кинозал на 40 мест, обрядовый зал, студию звукозаписи, зал хореографии и многое другое. С утра мы ввели замечательный физкультурно-спортивный комплекс. Уже видно, что будет он очень востребован населением. У нас Жиганский район один из самых таких спортивных районов. Здесь очень много людей, каждый третий занимается спортом. Здесь очень замечательные традиции народных мастеров и культуры. Самобытные есть артисты. И вот для того, чтобы их поддержать, я принял тогда решение, дал поручение в 2019 году разработать проект и начать стройку. И вот сегодня здесь появился уже, даже нельзя его назвать домом культуры, это, конечно, культурный центр, дворец культуры. В Государственном собрании Илтумен на публичных слушаниях обсудили проект закона о государственном бюджете республики на 2025 год и на плановый период 2026-2027 годов. Слушание провел председатель постоянного комитета Илтумен по бюджету, финансам, налоговой и ценовой политике, вопросам собственности и приватизации Юрий Николаев. По его словам, рассматриваемый бюджет следующего года особенный, потому что внешняя ситуация в России налагает на него серьезные изменения. 25-й год, он предстоит нам довольно-таки сложный по целом по доходной части, но, естественно, исполнение тех расходов, которые у нас планируются. Проблема не в том, что у нас доходы там резко снижаются, а дело в том, что доходы у нас на самом деле растут, но, к сожалению, тенденция увеличения наших расходов растет намного быстрее, чем скорость расхода наших доходов. По проекту закона выступил исполняющий обязанности министра финансов республики Иван Алексеев. Народные депутаты задали свои вопросы Кабинету министров, говорили о повышении заработной платы для кадров местного самоуправления, обсудили вопросы сельского хозяйства, строительства и медицины.
Мы законопроект внесли в рамках первого чтения. На данный момент мы имеем данные на основе прогноза социально-экономического развития Республики Саха-Якутия. При этом, в соответствии с тем, что федеральный бюджет еще не утвержден, у нас не определены окончательные данные по дотации с федерального бюджета, а также по другим субсидиям, субвенциям и иным межбюджетным трансфертам, которые мы получим в следующем году с федерального центра. Соответственно, в рамках второго чтения все эти суммы будут корректироваться, будет увеличена доходная часть и под нее расходная часть. Тем временем Министерство финансов России подтвердило планы индексации заработных плат бюджетников, сообщил министр финансов Антон Силуанов. Министр также отметил, что на эти цели в субъекты в том числе будет направлено 114 миллиардов рублей. Ранее сообщалось, что оплату труда работников бюджетной сферы в России планируют увеличить более чем на 13% в 2025 году. Индексация зарплат предусмотрена в рамках майских указов президента. Идем далее. «Нет уз, святее товарищества». Презентован второй сборник рассказов участников спецоперации. Государственный фонд «Защитники Отечества» собирает истории от самих военнослужащих и их близких. В прошлом году в феврале была презентована первая книга «Жизнь за други своя» с историями ветеранов и уже распространена по всем библиотекам, музеям, театрам страны. Второй сборник вышел под редакцией писателя Захара Прилепина. В филиалу фонда поступило более 750 историй. В новую книгу вошли 43 подлинных истории, в том числе 2 рассказа наших земляков, якутян. Этот рассказ отец написал про своего сына, как он воевал, как погиб. Кратко рассказ о брате, который за друга пошел и погиб. Со служивцами, где брат служил, ребятами встречался, разговариваю по телефону, с женой друга Ронина, знакомы. На торжественном мероприятии Якутской республиканской клинической больницы посвятили в профессию 30 молодых специалистов. Все они выпускники медицинских учреждений, в том числе старейшего и уважаемого учебного заведения Якутского медколледжа. За всю историю колледжа он подготовил более 11 тысяч специалистов. Все они по сей день вносят неоценимый вклад в развитие здравоохранения республики. Врачом решил стать, потому что у меня вся семья медиков. Общий стаж династии более 500 лет. Учился здесь, в СУФУ. Я очень рад стать специалистом ЕРКБ. В обязанности реаниматолога входит также анестезия, введение в наркоз, обеспечение спокойствия, покоя пациента во время операции. В Аймиконском районе одним из наиболее востребованных направлений поддержки населения на основании соцконтракта является ведение личного подсобного хозяйства. Так, за последние 2 года в районе такой контракт заключили 14 человек. Подробности в сюжете. У Павла Семеновича Винокурова большая семья, 17 человек, из них 11 внуков. Без подсобного хозяйства не обойтись. На семейном совете решили завести лошадей. Составили бизнес-план и обратились в отдел соцзащиты. Получили поддержку. Начали с пары жеребят и оформления земельного участка на территории бывшего поселения. Опыта у нас нету большого. Сложности то, что тут же раньше поселок же был брошенный. Очень много этих железных всяких железяки там валяются, они там много поранят. Мы хотим еще на следующем году еще один табун. А вообще ветеринары, наше управление ветеринарии, как вам помогает? Они, конечно, сразу, как только вызываем, они сразу приезжают. Но неплохо, что нету оборудования и лекарств таких нужных для нас нет. Мы приехали в хозяйство вместе с ветеринаром. Было необходимо провести витаминизацию и чипирование молодых лошадей. Это необходимо для прослеживаемости подконтрольных товаров, предотвращения распространения заразных болезней, и общих для человека и животных, а также оперативного выявления источника их распространения. Сегодня в качестве средства маркирования использовались вживляемые микрочипы. Микрочипы из себя представляют катушка, состоящая из биостекла, абсолютно безвредна, вживляется подкожно. В каждом микрочипе индивидуальный номер. По
после мы вбиваем их в базы. Коневодство в республике тесно связано с традициями народа. Якуты почитают лошадь. Это понятно даже потому, что каждая лошадь в этом пока еще небольшом табуне откликается на свое имя. Остается пожелать начинающему хозяйству успешного развития и приумножения. Светлана Поцелуева, Андрей Неустроев, Уснера. А в Горном Улусе ученик 8 класса Герман Бережнов создал умную ферму Bird Smart для разведения перепелок. Как родилась такая идея, узнаем в сюжете. Герман уже несколько лет занимается разведением перепелов, которые сейчас получают необходимый уход благодаря компьютерным алгоритмам. Такая ферма может самостоятельно работать, используя необходимые цифровые технологии интернет-вещей. Например, в ферме установлена видеокамера, через которую Герман может следить за всем, что происходит на ферме, даже сидя в школе. Автоматически работает очистка помета и обеспечение водой перепелов. Также он следит за температурой и светом в помещении с помощью умного дома Алиса. У перепелиных яиц больше витаминов, чем у куриных. И, например, его можно есть сырым. Например, спортсмены едят сырые яйца как протеин. Средства на создание фермы были выделены с финансирования разных конкурсов и грантов, которые выиграл Герман, а также благодаря поддержке родителей. По плану решили построить умную ферму. Тоже его поддержали с женой, с Ангелиной. И построили шестиугольную умную ферму. На крыше мы решили, крышу решили утеплить. Там как бы будет офис Германа, сына. Офис, и рабочая, можно сказать, комната. В умной ферме есть 3 вида перепелок – техасская, селадон и смокинговая, а также 2 вида яиц разного окраса. Сейчас у юного фермера в хозяйстве в общем 34 птицы. Он планирует увеличить количество перепелок с помощью приобретенного инкубатора. Это порода смокинговая. Я его купил специально, поехав в Москву. Вот такой породы в республике Саха-Якутия нету, в общем. Я решил купить, и в будущем я буду их разводить. Перепелиные яйца Герман сдает на продажу в магазин Тетим, а также продает отдельным семьям. Россия Насивцева, Михаил Мордовской, Мехута, Горный Улус. В скором времени мы вернемся и подведем итоги дня. Оставайтесь с нами.